Потекла стиральная машина? Видите воду под ней? Не ждите, пока затопите соседей. Это может быть порванный патрубок, изношенная манжета люка, пробитый бак, потекший насос. Первое. Отключите машинку от сети. Второе. Перекройте воду. И не разбирайте ее сами, если нет опыта. Маленькая течь сегодня, большой ремонт завтра. Лучше сразу вызвать мастера и решить проблему быстро и безопасно. Подписывайтесь, чтобы знать, как правильно обслуживать технику и не переплачивать за ремонт. И звоните, мы к вам приедем.